Там сидеть. Пакет полетел мусор. Серега, пару слов. Ну чё, друзья, сегодня 9 ноября. 153 раз собрались на нашем месте. Да. С целью убрать мусор. В общем, сегодня такая фишка. Тут ребята проявили инициативу убрать мусор на косе. Но это нереально. Вот. Ну что реально, то сделали. Ну, реально все. реально, конечно, но для этого надо, собрать отряд человек 50. Хотя бы начать. И это самое, везде так пролазить по всей косе. А так это, ну немножко хотя бы. Дороги убрали. Хотя бы рядом где-то. Вот. Так что, друзья, 9 ноября. Вот сегодня с нами Валера. Вот, первый раз вот наши с нами участвуют. В общем, погода такая нелетная. Тут парадокс в том, что ветер южный, вроде на улице теплее. Сейчас где-то плюс 8 было. Вот. Но ветер к нам, к сожалению. Поэтому здесь у нас охлаждает. Хорошо еще тут немножко у нас камыш закрывает. А так, но все равно, конечно, ветер чувствуется. Волна. Уже я вот показывал, какая волна. Так что вот так. Вот сейчас Ветер создает дискомфорт. дискомфорт, да. Поставили чайник греть. Вот. Ну а дальше по плану. Ну, в общем, я не знаю, кто это. Купаться будет, не будет. Я вот думаю. Что думать, надо купаться? Ты как, Роман? Ты идешь? Я легко иду. Михаил, ты как? Не, я пас сегодня. Миша сегодня. Ну, Валера. Ну, я и не пытаюсь. Валера, он и не это, он за компанию. Так что вот такие дела. Сейчас будем чай ждать. Мы уже сейчас это. Динамо бежит. Это кутки и пути. Миша, а ты где? Без согрева вторым разом дадите. Через 30 секунд после первого. Чтоб штырило, блядь. Да, вот сейчас штырило. О! Вот это вштырило! Вот это вштырило! О! Вот это как летом, Вовка! Вовка, ты красиво ушел! О, вот это вштырило, ребята. Вот он эффект красных тел сейчас пошел. Даже на Робинзоне вон кожа будет Вот красной. это сейчас вот О! действительно как иголки воткнули в тело. Вот в такую погоду и тонут люди. Вот это лодку. Нет, пусть живут. Нет, я говорю, на моей практике сколько это. Где-то лодка Ой, сейчас черпанул, домового всё, хотим. Миш, понятно, не надо этих сырых. и все. Не, нормально. Они сейчас. На моей памяти последний был Юрий Семенович. Или как Юрий Ильич. Юрий Ильич. Тоже сотрудник МВД, кстати говоря. Друзья, ваша сила воли, сила духа Да какая восхищает, Я сегодня восторгает. пропустил. Закалка ваша. Ты бы на ютубе посмотрел, там люди час сидят. Час в воде без движения. Час. Женщина, блин. 30-летняя, даже меньше. Рожают в ледяной воде, да? Не, вообще настраивается и сидит. Ну, Вот я не представляю, как там. Ну вот так вот, настрой решает. Ну, Сколько правда? ты сидишь? Минуту? Не, ну как вот. Ну настрой. Это человеческий организм. Не Ну это. настрой. А как вот этот Какой бегает? Вильям Хофф. Он вообще знаю. кучу сделал подвигов. Он там, блядь, 6 часов сидел в ледяной воде. Все Я не смотрели. представляю, засекали. вот Ну просто посмотри, это информация не есть. Я как северянин. А как хочу люди сказать, ходят по углям? Вот тоже не представляешь. А ведь По ходят. углям, да, Ну, это вот, есть настрой, такое. настрой. А по гвоздям, стоят на гвоздях. Ну, да. Ну По что, углям. ну по стеклам, блин. Я в костюме с начесом и то дрогну. Все это человек просто слаб. Ресурсы безграничны. А кому-то нельзя. Может,
Хроническая болезнь. Куда ему лезть? Да. Только усугубишь. Или с почками нельзя у кого. Красавчик. Пока не стемнело, решил еще мотнуться. Немножко ветер стих, и к темноте ближе. О, хорошо. У костра прогрелся, теперь можно опять. Вот теперь самое то. Друзья, ну что, уже день заканчивается. Вот сейчас еще решили, уезжать не хочется. Вот, а еще вот костер дожечь, чай допить. Да. Вот. Рома уже с собакой ушел. А мы вот сейчас еще, я решил заранее записать, а то потом темно будет совсем, и ничего не видно будет. Так что вот еще мы, наверное, сейчас полчасика побудем и поедем, наверное, домой, на базу. Так что вот так, сегодня хорошо провели день. Тут ребята тут решили организовать маленький субботник, но и то, это вот мы, там они набрали 2 мешка целых, увезли уже до контейнера туда, на базу Salt Lake, да. И еще тут вот немножко набрали на месте. Вот он мешок. Это я сейчас увезу с собой, это когда буду уезжать тоже на базу. Так что вот так вот день провели не зря. Вот, сейчас вот чай допиваем и все, поедем. Ну, в общем, что, еще не знаю, когда лед, наверное, еще не встанет в ближайшее время. Так что, может, еще и доедем. Вот, ну а там видно будет, вот, по возможности. По возможности, следующие выходные. Ну, не, в следующие выходные точно. В следующий день, да, у нас вот, мероприятие будет. Презентацию сделай. У меня будет презентация. Если, опять же, не хочу зарекаться, Ирина Леонтьева приедет. Будем читать стихи в библиотеке. Это будет наш творческий вечер. Так что, если кто-то вдруг... Но это, опять же, вот я как-то уже делал такое, заранее, как бы, объявление. А потом там кто-то заболел, у нас что-то сорвалось. Так что, ну вот, пока предварительно... В следующую субботу, 16 ноября, начало в 15 часов в городской библиотеке. Вот. Ну а на сегодня все. Всем, друзья, пока. Все. Дай Бог, увидимся.